Мэри, прости. Давно нашла тебе замену. Она звонко хохочет и смешно сопит по ночам. С самого детства мечтает, как ты на сцену, но перед публикой стесняется и дрожит. Ладони ее всегда теплые, не как у тебя изо льда. Готовит мне пасту и мясо, и мой любимый том-ям. Меня любит больше, чем себя, и аллилуйя не так горда. Может часами твердить обо мне друзьям. Мечтает иметь от меня двух дочек и еще в идеале сына. Вспомнил, как ты отказалась тогда от кольца. Каждый год забывала, когда у нас годовщина. А новая спутница ждет не дождется венца. С ней по утрам просыпаться не страшно. За нее воевать не надо. Все равно никуда не уйдет. А у тебя как дела? Хотя это совсем не важно. Меня твой ответ окончательно лишь добьет.